А политический свист продолжается. В России он достался капитану хоккейной команды «Трактор» из Челябинска. Владимир Антипов попытался после матча агитировать за Единую Россию. А вот в Соединенных Штатах освистали жену президента страны Мишель Обаму во время гонок NASCAR. Владимир Путин, как оказалось, не услышал свиста и улюлюканье в свой адрес после боя Федора Емельяненко и Джеффа Монсона. Он случился в Олимпийском в эти выходные. К трибунам прислушивался Александр Медведев. Саша, здравствуй, прошу тебя. Да, Никит, привет, спасибо. Любопытно, что все три инцидента произошли в один день. Самым скандальным было, конечно, видео с российским премьером. И оно уже потащило за собой еще два показательных ролика, которые тут же стали активно обсуждать в интернете. Матч хоккейных команд «Трактор» и ЦСКА проходил в Челябинске и закончился победой «Трактора». И тогда капитан команды Владимир Антипов решил выступить. Вот как это выглядело. Вот мы видим и немножко слышим, как Антипов достал какую-то бумажку и начинает читать речь про Единую Россию. Разобрать ее почти невозможно, поскольку на словах нашего губернатора начинается оглушительный свист и топот. Хоккеист не спасовал, сделал паузу, а потом дочитал текст. Разумеется, в комментариях очевидцев присутствуют две версии. По одной освистали партию власти, по другой проигравшую команду. В тот же день жена президента США Барака Обамы Мишель и жена вице-президента Джилл Байден решили посетить автогонки NASCAR. И они проходили во Флориде. И сейчас мы посмотрим видео. Идея тоже была, похоже, не очень удачной. Давайте посмотрим. Veterans and military families stand to be recognized for your service to this country. And now, please welcome our Grand Marshals, Sergeant Andrew Berry and family, of the United States, Michelle Obama and Dr. Jill Biden, as they deliver the most famous words in motorsports. Когда по радио объявили имена почетных гостей, трибуны ответили свистом и гулом. Произошло это в прямом эфире. Мероприятие было связано с общеамериканской кампанией сбора средств в благотворительный фонд поддержки ветеранов и их семей. Американские издания полагают, что именно ветераны заявили свистом о своем отношении к президенту и его жене. Инцидент после матча Емельяненко и Монсона, который спровоцировал повышенный интерес к политическому свисту, тем временем продолжает обрастать комментариями. И вчера вечером высказался на эту тему пресс-секретарь Владимира Путина Дмитрий Песков, и он утверждает, что премьер не воспринял на свой счет неодобрительный гол трибун. Угугукали, улюлюкали Монсону, которого уносили с ринга, уверяет Песков. «Я там был и это видел», заявил он. Он также напомнил, что встречали Путина стоя и аплодисментами хлопали ему и после боя, когда он закончил говорить. Примерно то же самое говорил вчера и гендиректор спорткомплекса «Олимпийский» Михаил Москалев. Что касается оживленной дискуссии в интернете и противоположных трактовок инцидента, то это, по мнению Пескова, нормально. Мы знаем их позицию, имеем ее в виду, это их работа, и они будут продолжать в том же духе, добавил пресс-секретарь. Он имел в виду, это оппозиция, которая, как говорит Песков, тоже, возможно, была на трибунах и, возможно, как-то выражала свое отношение к премьеру. Никита. Спасибо большое. Александр Медведев с рассказом о том, как политиков или людей, проводящих политическую агитацию, освистывают на спортивных